Привет, привет. Да, я сегодня вам покажу эту кису. Вот она такая вся. Если ее погладить по вот этой вот спинке, то она будет мурчать и лапками двигать. И у нее есть хвостик, это проводочки. А вот такая у нее задняя лапка. И они обводки. А вот ее механизм. Вот сначала большая шестеренка. Средняя шестеренка крутит среднюю шестеренку, но она ее крутит боком и лапками двигает киса стоящая. А вот она поворачивает головой, и может ее опустить вниз, посмотреть в подножки. И может ее так. Ой, отвалилась кусок. Вот такая вот киса. Мы покажем, как она работает. Вот наша киска, мы ее подключили к компьютеру. И сейчас я ее поглажу. Ой. Пока.